Всем привет! Мы команда РДШ, школа 1944. Ветер перемен! А сейчас мы хотим немного рассказать о себе. Всем привет! Меня зовут Попова Анастасия, и я член команды РДШ, школы 1944. Хочу немного рассказать о себе. В свободное от учебы время я люблю читать, причем как зарубежную литературу, так и русскую. Конечно же, я пробую себя в писательстве в том числе. Помимо этого, я люблю проводить свои вечера в театрах, а потом пишу рецензии на разные спектакли. Привет, меня зовут Ракова Варвара, я капитан команды РДШ, школа 1944, ветер перемен. Я учусь в 10 классе, и в свое свободное от школы время я люблю рисовать. Причем я использую не только базовые техники рисования на бумаге или на компьютере. Я люблю пробовать что-то новое. Например, я рисовала по дереву, углем по бетону, ну и, конечно же, на себе. Я люблю экспериментировать. Это все, что я хотела рассказать о себе. Привет, меня зовут Полина, и я член команды РДШ школы 1944. Уже 4 года я занимаюсь журналистикой, 3 из которых фотографией. Также особое место в моей жизни занимает гитара. С детства я очень люблю читать и увлекаюсь историей. Это все, что я хотела о себе рассказать. Всем привет! Меня зовут Дятлова Виктория. Я являюсь членом команды РДШ школы 1944 «Ветер перемен». Я учусь в 10 классе. В свободное от учебы время я люблю заниматься танцами, читать, а также рисовать. Так я отображаю свой внутренний мир на бумаге. Всем привет! Меня зовут Асауль Катыси, и я член команды РДШ школы 1944 «Ветер перемен». Я учусь в 10 классе, и свободное от учебы время я люблю заниматься карате. Также я люблю снимать видео, монтировать и работать в разных программах. Это все, что я хотела рассказать о себе. Всем привет! Меня зовут Субботина Маша, и я являюсь членом команды РДШ школы 1944 «Ветер перемен». В свободное от учебы время я занимаюсь ведением профиля в Instagram и оформлением сторис. Также я увлекаюсь музыкой и играю на фортепиано. Привет! Меня зовут Долгова Ульяна, и я член команды РДШ, школа номер 1944, «Ветер перемен». Музыка — это моя страсть, и именно поэтому в свободное от учебы время я предпочитаю играть на таких музыкальных инструментах, как гитара или же фортепиано. И также я просто обожаю петь песни различных жанров, направленностей и стилей. Это все, что я хотела себе рассказать.